На фабрике окомкования Михайловского ГОКа завершен плановый ремонт обжиговой машины номер 3. Коллектив уже приступил к производству окатышей повышенного качества из смеси концентратов Лебединского и Михайловского комбинатов. Рабочие уложились в отведенные на ремонт 10 суток. Проводили его специалисты ремонтно-механического управления и управления по ремонту электроэнергетического оборудования комбината. Ими были прорезервированы и обновлены вакуум-камеры, газоходные системы, конвейерные тракты отгрузки окатышей, а также аспирационные системы, электрофильтры и мокрые газоочистки.